Здравствуйте, уважаемые зрители и гости моего канала. И сегодня на канале Репетитор Кореновск в рубрике «Учим буквы и читаем». Мы с вами продолжаем изучение букв и звуков. Для начала вспомним, на прошлом занятии мы изучили букву А. Буква А дает звук А. Вспоминаем гласный звук. Все звуки мы с вами можем разделить на две основные группы. Это гласный и согласный. Согласные– это те звуки, которые при произношении встречают преграду. Мы их никак не можем пропеть, и вместе с голосом у нас участвует шум. А гласные– это звуки, которые мы можем пропеть. Они образуют слог. Воздух во рту не встречает никакую преграду. Они поются. И сегодня в нашей копилке знаний появится еще один звук. Но сначала ответьте на один вопрос. На какую букву похожи эти рисунки? Правильно, на букву У. Эти рисунки похожи на букву У. Буква У дает нам гласный звук. Почему? Мы его можем пропеть. Голос не встречает никакой преграды. И обозначать мы его будем на схеме красным цветом. Буква У напоминает ушки, у зайчонка на макушке, у улитки рожки тоже. Так на букву У похожи. И, конечно, вы можете с ребенком нарисовать букву У, сделать поделку из пластилина, из теста, из картона и цветной бумаги, из салфеток. И это очень поможет и в развитии мелкой моторики, и запоминании букв. Тем более, если ребенку 5-6 лет. У меня одна лишь ножка, можно постоять немножко. Удивляюсь я, друзья, как стою, не падая. Буква У. Найдите на картинке слова, которые начинаются со звука буквы У. Внимательно смотрим, какие у нас могут быть там слова. Удочка. Совершенно верно, ловить рыбу нужна удочка, варить уху. Вот ползет уж, утка, утята. И птица с красивой прической у нас ярко, это птица удод. И, конечно, время суток здесь у нас утро. Но есть еще слово, в котором также есть буква У, но уже не в начале, а в середине. Пруд. Вот такие слова спрятались у нас на картинке. И в названии этих слов есть звук У. Если мы с вами откроем букварь Жуковой, следующая буква после А – это буква У. На У у нас слова утюг, утка, улей, дом пчел, да? И произносим мы ее свободно, не встречает воздух никаких преград. Можем вместе даже ее пропеть У. И здесь важно ребенку научить, как правильно вытягивать губки, произносить этот звук четко, пропевать его и даже уже чередовать А. И, например, в следующей тетради также автор Жукова мы можем теперь поискать слова, где звук У не только в начале, но в середине, в конце. Например, улитка, ухо, уж в начале, попугай, стул в середине и также найти слова, в которых в конце. Если ребенок знает уже другие буквы, можно, конечно, составлять слоги и читать, пытаться слоги. Но о соединении слогов мы поговорим уже на следующем занятии. Также хорошо делать скороговорки, чистоговорки. У, ревет Мишка во бору.
Карл у Клары украл кораллы, а Клара у Карла украла кларнет. Конечно, это кому-то покажется легким, кому-то сложным, но всегда начинайте с чистоговорок, чтобы ребенок четко произносил все звуки. И определяем количество слогов. Об этом мы тоже с вами будем говорить. Уже есть отдельное видео о переносе слов, об определении количества слогов. Но здесь что важно запомнить? Сколько в слове гласных, столько и слогов. И мы видим, вот здесь обращаем внимание, что У спряталось в начале слова, У в середине или в конце. Дальше мы учимся букву У уже писать. У нас есть печатные и прописные буквы. Есть заглавная печатная буква У, вы видите ее красным цветом, строчная печатная буква У и прописные буквы У. Заглавная прописная и строчная прописная буквы У. Сначала мы прописываем их в воздухе, затем в тетради. Начинаем с печатных и потом переходим уже с вами на прописные буквы. И делаем перерывы. Какие перерывы мы можем делать? Полепить, пособирать термомозаику, порисовать, раскрасить ту же самую букву У, потому что если правильно постоянно ребенок держит ручку, с непривычки может рука быстро уставать. И даже минутку уже чтение сделать. УА соединяем, у нас произносим как первый звук и сразу второй. УА. А теперь еще быстрее человечек побежал. УА. И чередуем УА, АУ. И также можно показать. Вот девочка потерялась в лесу. Как она будет звать? Ау. А малыш как плачет? УА. И попробуй составить схему утка. Утка. У нас буква У в начале слова, звук У. Первым он ударный, то есть мы его выделяем. У нас в слове утка две гласных. Значит, в слове утка два слога. Утка. У и А мы уже знаем и можем их обозначить цветом, красным цветом, так как это гласные звуки. И, конечно же, можно порисовать через время, дать листочек, чтобы ребенок попробовал и прописную, и печатную пописать. Обязательно делать маленькие перерывы. Смотрим по ребенку. Вспоминаем, как произносится, как читается, как пишется печатная, как пишется прописная буква. И очень хорошо здесь помогут задания, которые вы видите, например, под номером 5. На развитие внимательности. Кружок напечатать букву А, квадратик букву У. Это тоже очень хорошо поможет. И, конечно же, ребенку будет интересно и весело выполнять такие задания. Очень хорошо раскраски, например, буквенные раскраски, где каждую букву надо раскрасить определенным цветом, и затем получается прекрасная картина. Как же мы пишем нашу букву У? Печатные, конечно же, очень легко у нас писать, но мы сейчас с вами поговорим о правильном написании прописной заглавной и прописной строчной букв У. Письмо заглавной буквы У. Смотрим, заглавная буква У. Начинаем писать с середины межстрочного пространства. Ведем вверх-вправо, закругляем, ведем вниз прямую наклонную линию немного, не доводя до верхней линии рабочей строки. Закругляем вправо, коснувшись верхней линии рабочей строки. Ведем вправо вверх до высоты первого элемента, обязательно элемента на одной высоте. И не отрывая руки, пишем длинную прямую наклонную линию с закруглением внизу влево. Письмо строчной, прописной буквы У. Начинаем писать с верхней линии рабочей строки.
Пишем короткую прямую наклонную линию с закруглением внизу до верхней линии рабочей строки и, не отрывая руки, пишем длинную прямую наклонную линию с петлей внизу. То есть крючок, петелька, если проще. Кому-то проще запоминать, какие элементы, кому-то необходимо полностью прописать. Поэтому сначала потренируйтесь в воздухе ручкой. Обратите внимание, чтобы наклон, прямая спина, локоть на парте и верхняя и нижняя границы рабочей строки соблюдались. И так постепенно ребенок с удовольствием будет запоминать каждую букву. Можно использовать различные игры. Например, услышать звук. Если в слове есть звук, хлопать в ладоши. Например, паук есть, хлопаем, цветок нет, тишина. Также развитие внимания, также у вас и разминка, что очень детям и полезно, и интересно. И пусть обучение будет в радость. Если у вас есть вопросы, пишите комментарии, всегда с удовольствием разберем вместе. С уважением, ваш репетитор Кореновск.